Меня зовут Назир Ахмад, я из Индии, и я большой ценитель вашей работы. Я хочу спросить вас, являются ли ММА, смешанные боевые искусства, харамом? Как вы знаете, наш мусульманский брат Хабиб известен в этом спорте, и он вдохновляющий боец. Не могли бы вы дать наставление мне и всем нашим мусульманским братьям? Стоит ли заниматься этими видами спорта или нет? Основной вопрос заключается в том, разрешен ли бокс, разрешены ли смешанные единоборства, ММА. Можем ли мы принимать участие в спортивных состязаниях и соревнованиях? Что касается бокса, прежде чем я выскажу мнение мусульманских ученых, скажу, что есть много немусульман, которые против этого спорта. Они говорят, бокс – это не спорт, потому что он вредит человеку. Есть много немусульманских организаций, которые выступают против бокса и призывают исключить бокс из международных видов спорта. С точки зрения ислама, любой вид спорта, полезный для человека и который помогает человеку, не причиняя ему вреда, является дозволенным. Но если спорт не приносит пользы и вреден для человеческого тела, то от него следует воздержаться. Поэтому эти немусульманские организации подали петиции во многих странах, но, к сожалению, большинство стран не согласилось. Кроме Швеции. Это единственная страна, которая согласилась запретить бокс как спорт. В журнале Хьюна, издаваемом в Лондоне, говорится, что с 1945 года по 1983, то есть за 38 лет, 350 боксеров погибли из-за травм, полученных во время боксерских боев. И есть десятки тысяч, которые просто получили травмы. На основании этого они хотят запретить этот вид спорта, поскольку он вреден для человека. Что касается исламской точки зрения, то мы знаем, что наш любимый пророк, мир ему и благословение, сказал: «Если кто-либо из вас будет бить, то пусть остерегается бить по лицу». Пророк, мир ему и благословение, запрещает бить по лицу. Мы также знаем, что когда одну женщину приказали побить камнями из-за прелюбодеяния, пророк, мир ему и благословение, сказал: «Не бросайте камни в лицо». Только представьте себе, человека наказывают за прелюбодеяние, и даже при таком наказании пророк, мир ему и благословение, сказал, что нельзя бить по лицу. Так что в исламе удары по лицу или травмы тела не разрешены. И если на основании этого мы посмотрим на бокс, то увидим, что в боксе за попадание по телу дают очки. И вы получите больше всего баллов, если попадете именно в лицо. То есть максимальное количество очков вы получите, если попадете по лицу. И лучший способ выиграть поединок – это нанести нокаутирующий удар. Это означает, что чем больше вреда вы наносите противнику, тем больше очков вы получаете. И это противоречит концепции ислама. И исходя из комментария имама Ан-Навауи, этот спорт недозволен, и он противоречит исламу, потому что вы наносите вред телу, ударяя по лицу. И исходя из того, что этот спорт травмоопасный, и на основе этого хадиса, запрещающего причинять вред лицу и человеческому телу, большинство ученых говорят, что бокс и любые виды боевых искусств, которые причиняют вред человеку, и которые связаны с нанесением удара по лицу и причинением травм человеку, запрещены. Однако некоторые ученые говорят, если вы занимаетесь боксом или боевыми искусствами для самообороны, без участия в соревнованиях, потому что в соревнованиях вы должны атаковать своего противника, вы должны бить его, вы должны победить его, и без этого не можете выиграть. Поэтому они говорят, что если вы занимаетесь боксом или единоборствами только для себя, для самозащиты, для укрепления здоровья или для подготовки к сражению, но не ради соревнований, где вы должны бить другого человека, то это разрешено. И это мнение лишь некоторых ученых. Но большинство ученых говорят, что занятия боксом, а также боевыми искусствами, где атакуют других и наносят травмы человеческому телу, являются запрещенными.